О, давайте, И будет рассматриваться вопрос о передаче автобусов, троллейбусного парка в частную фирму. Вот. Сегодня я, поверьте мне, вот я с 2001 года общаюсь с депутатами городского совета. Это впервые, когда на одну сессию выносится столько мутных вопросов. Другого, ну, я не помню такой сессии, чтобы подоб... Подобные варианты выносились. Суть, меди... Суть медицинской формы очень простая. Вводится институт семейных лекарев. Все это делается на базе двух детских поликлиник. Уничтожаются полностью детские две поликлиники, которые первая и вторая. Вместо их на их базе остаются центры семейной медицины. Как результат, более 500 медработников сокращается. Далее, помимо всего прочего, значит... В этих поликлиниках будут и маленькие, и взрослые, и больные, и на профилактику, значит, он, и многие другие будут все сидеть в одной очереди. Самое страшное, что в этом, помимо всего прочего, есть и то, что на сегодняшний день еще неизвестен норматив, который будет для города Чернигова. Но по аналогии с другими областными центрами норматив на одного семейного врача приходится от 2000 вдумайтесь, от двух до пяти тысяч больных, точнее жителей. Более того, они вводят экономическую систему формирования заработной платы семейного врача с такими коэффициентами. Значит, взрослые люди будут, значит, коэффициент 0,8 ставки, пенсионеры и дети 1,2. То есть, получается, семейный врач будет заинтересован обслужить как можно больше детей и пенсионеров, а в то же время взрослые нормальные люди, значит, они ему, мягко говоря, нужны постольку-поскольку.